хотели приготовить шашлыки уже 1,5 часа. Пытаемся добыть угли, ничего не получается, дрова горят еле-еле. И вот пришла такая мысль и хотим поделиться с вами. От проекта Суперова, смотрите, что я придумал. Обычный фен, даже где-то тут написано Олеся советских времен. И вот он нам поможет сейчас разжечь костер. Сейчас мы его включим. И смотрите, что происходит. Таинство. То есть наши угли будут в разы быстрее приготовлены. Сейчас я поверну спиной к солнцу. И с этой стороны подобные советы от проекта Суперова. Надеемся, что они вам помогут в приготовлении шашлыка. И вы не будете испытывать никогда проблему при разведении костра. Готовим шашлыки. Сейчас мы включаем и смотрим, что происходит. Наши угли начинают оживать. Все, друзья, прерывается огонь. Немножко переборщил даже. Но, как вы убедились, это все очень эффективно. Всем привет-привет. Огромное спасибо за просмотр. Проект Суперова желает всем приятного аппетита.